Доброе утро, всем хорошего дня. Сегодняшняя тема пресс-клуба – арбитраж. Пьер Луиджи Калина в полном составе со своим штабом Лучана Лучи, председатель комитета арбитров, и двое арбитров, которых Пьер Луиджи решил пригласить на сегодняшнее мероприятие. Мы здесь для того, чтобы situazione. немножечко подытожить ситуацию, per, для того, чтобы, чтобы сказать вам, что, что, weekend, e domani, что чем мы будем заниматься сегодня-завтра в этот weekend с арбитрами e per и per также для того, чтобы показать вам небольшую новинку. Che vedrete in campo которую вы увидите вскоре на поле, venerdì, начиная со следующей, да, следующей пятницы, следующей недели, когда будут начинаться первые матчи шестого тура Премьер-лиги. Как я говорил, мы una... здесь Con gli arbitri, non solo con Aranovski e Bojko, ma anche con tutti gli arbitri della Premier League, no, e qui, da oggi pomeriggio, e oggi pomeriggio, dalle 14 di oggi pomeriggio, fino, fino alle 12, 12, 12 di domani, abbiamo uno stage

Ci faceva piacere нам было приятно, che gli arbitri чтобы арбитры использовали, FIFA, точно так же, как это делается в соревнованиях FIFA, così UEFA, come in alcune delle точно competizioni так же, как в некоторых europei, соревнованиях europei, чем, европейских чемпионатов. Нам uh, будет приятно, чтобы арбитры и украинская премьер-лига также обладала этим инструментом, который уже распространен. Это вот это вот, uh, visto, uh, uh, вот, вот spray, da, который используется арбитрами uh, для, того чтобы отметить, отметить место, с которого будет штрафные удары и для того чтобы si deve, uh, отметить si где должна размещаться стенка. Come UEFA. Come UEFA abbiamo preso atto della cosa my e abbiamo deciso di usare un nuovo prodotto, per cui product, product, non più una, schiuma, ma una, una specie di vernice, è di vernice, per cui non c'è più questo effetto schiuma. non c'è più questo effetto schiuma, la vernice svanisce dopo uh, pochi secondi. la E, e das, abbiamo pensato di и для Украины uh, мы подумали начать именно с этим новым продуктом. Очень удобно использовать это при управлении стандартных положений. Uh, в этом вы убедились даже смотря матчи Лиги чемпионов и Лиги Европы. что намного легче становится управлять стандартные положения, особенно вблизи штрафной площади. Что касается удобства при беге, то никаких проблем, допустим, я не испытывал используется вот такой держатель, который мы цепляем на шорты, и в принципе дискомфорта. Cosa... L'utilizzo di questo spray è un aiuto per tutti: è un aiuto per i giocatori perché sanno chiaramente dove devono mettersi e dove devono restare. È un aiuto per l'arbitro per perché fissando dove deve stare la barriera Atmichai, e fissando стенca, dove sta, deve stare il pallone. Mette in chiaro per tutti. Это четко для всех вносит Dove ясность, pallone, где e на должен находиться мяч, а где должна быть стенка. Поэтому, avanza, если игрок переступит uh, эту черту, то это все. Mm -hmm. И не будет никаких non больше рассуждений, обсуждений, vicino, обсуждений. Он слишком близко, пододвинулся, переместил мяч, мяч. Все эти разговоры просто отпадут. Поэтому, то, что мы заметили, это было... Наю топер тут ікуанті Було атмічна що це допомога для всіх. У мене запитання радше до Лучі Лучано. Я так розумію, я, мабуть, він може на нього відповісти. Несподівано, гостро, зовсім недавно, висловився екс вже арбітр першої ліги Ігор Маковей. Тобто він каже, що його відсторонили. Ну як він стверджує, несправедливо. І він бачить порушення, такі порушення регламенту, як. Те, що його зняли uh, не в кінці календарного року, а влітку так, що суперечить регламенту, і друге, що він каже, що йому не пояснили за що його зняли, тобто, якби йому показали погані оцінки або якусь негідну його поведінку, і він не розуміє, і ми не розуміємо, Причина, ста спігаза алініцію кампіонату, скузі наражоване причина пакатори. Во-первых, во uh, было degli сокращено a disposizione штат арбитров ПЛ, в пример Почему? Le gare Потому что in количество матчей уменьшилось uh, Passate, по сравнению с предыдущими сезонами, e и поэтому нужно было меньшее количество арбитров и e e в этом Marco случае ассистентов. Quindi, Поэтому è это первая причина. La segunda razón es Что списки арбитров. составляются два в раза anno. в году. Это предусмотрено регламентом. Это абсолютно регулярно. Все точно Составлять списки по dicembre, на 1 июля и на 1 января. Он к сожалению был достаточно высоким. E quindi non aveva prospettive di carriera. E uh, uno dei motivi e di selezione e di riduzione dell'organico è uh, stata proprio in funzione delle tanagrafi. E Esatta, cosa. И еще неточность одна была там. А тут и На всех сборах и семинарах предыдущих. Тут и всем арбитрам, всем ассистентам. сказано Что uh, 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 скажем, сокращению, что такое сокращение будет выполнено, что к нему мы идем. dal 2012, e 2011 facciamo parte 2011 della referee convention abbiamo ricevuto questa ispezione che, che ha valutato positivamente la struttura ha valutato positivamente il funzionamento l'unica critica che è stata mossa è l'elevato numero Чрезмерное количество арбитров и ассистентов в первой и во второй лиге, no. e cada... в отношению к количеству самих матчей. Если в чемпионате лиге, матчей в первой лиге, в первой лиге, в в первой лиге, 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 в первой в первой в миллион ну, лучше случае um, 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 один раз в месяц возможно есть вопросы Гарри, к лучану после Luciano. его программы стоп-кадр которая вышла впервые непосредственным участием руководителя судейского комитета я не зря вспомнил программу с участием лучана лучи под названием ⁇ Стоп-кадры ⁇ Хочу сказать, что эта программа будет появляться регулярно, и именно в этом формате, на наш взгляд, нам удастся более корректно, и более детально, более обстоятельно остановиться на всех спорных моментах, которые возникают в э, тех или иных играх и трактуются как э, журналистами, экспертами имеется в виду интерпретация э, принятия судейского решения. Во всяком случае, первая программа, которая была запущена, показала по количеству просмотров большой интерес именно к такому формату, когда можно спокойно, внятно, не, не торопясь, обстоятельно разобрать все абсолютно спорные ситуации на поле. Поэтому мы будем и далее практиковать это. И мне кажется, мы выйдем на тот вот уровень, когда ну, скажем так, общий уровень понимания правил игры и трактовки этих правил со стороны рефери будет ну, максимально сбалансирован. Первый лучана хотелось бы задать вопрос все-таки, вот какие тенденции в этих пяти турах позитивные наметились? Что нового вы увидели по сравнению с предыдущими чемпионатами? Что нового хорошего, что нового плохого? Что старого хорошего, что старого плохого? Мы говорили об эпизоде об одном, который упомянул Франков, касательно одного матча. Un episodio, одного эпизода, опять-таки, в рамках целого матча, который Арбченко провел uh, хорошо, потому что если убрать эпизод на 81-й минуте матча Шахтер-Днепро, то Жабченко этот bene. матч, можно сказать, провел очень хорошо. Cui, Поэтому я questa questa считаю, что это... Um, uh, скажем так демонстрация, что эти пять туров прошли хорошо, нет, вопросов скажем так другие su su prime по вот этим первым начальным турам, e, конечно же некоторые ошибки stato, были, però, однако, che così скажем la, так, il такое скажем так конечно, Un giudizio positivo. Come, abbiamo avuto una partita, da. una partita dove match il livello è stato, livello è stato, stato sicuramente al di sotto di quello che ci aspettiamo того, noi dagli arbitri di Premier, Premier League. per una questione di. Di trasparenza e non ho za... niente da nascondere, ma abbiamo avuto una metalist dove l'arbitro sicuramente eh, doveva, fare doveva fare molto meglio meglio. Ma per il resto direi che no, eh, il livello say, sia stato buono. io di solito non faccio citazioni, però vorrei fare un'eccezione no, parlando di due arbitri giovani che uh, sono alle loro prime esperienze опыт, in Premier League ma hanno fatto e un buon inizio di stagione, кажется, inizio di stagione che sono e sono Balakini e Pascal ci fanno essere positivamente speranzosi ogni nas положительно скаже так обнадёживают nel nel senso futuro У меня вопрос к Евгению Ароновскому, который будет работать на ответном матче Лиги Европы. Боруссия от. Скажите, пожалуйста, подготовка чем-то будет отличаться? И смотрите ли вы, допустим, перед матчем видео с вот этих команд, которые, которые, придется обслуживать? Подготовка обыкновенная, как обычная игра, но любая игра требует внимания. И практически все игры, которые идут в Европе, я смотрю. смотрел игру от и Боруссию Дортмунд. Как бы вот. УЕФА рекомендует нам, и мы сами знаем, как готовиться. Мы изучаем игроков, потому что если Боруссия на виду, как бы мы видим чемпионат Германии, то от для, для меня это новая команда. Как бы. И вот. Кое-что, конечно, отметил игроков, там в систему ведения игры у команды от из Норвегии. Вот. Поэтому, естественно, мы как бы изучаем игроков, смотрим, знакомимся, едем, судим. Вот. Думаю, все будет нормально. È Это еще один показатель того del, del livello, del, хорошего уровня, которого достигли арбитры Украины, Арановский и Арановский, в этой

Non è stata ancora annunciata e la еще не было названо, что это конфиденциальный тур, конфиденциальности пока Но они оба получат по мочу отборочному чемпионата Европы. И Арановский. в октябре, по-моему. В октябре. он будет Участвовать. На чемпионате i campionati del mondo under 17 in Cile anche questo credo che sia una, una buona dimostrazione a questi, a questi campionati del mondo sia under 17 U17, che under 20 partecipa un ristretto gruppo di arbitri che la FIFA ha individuato e il fatto che all'interno di, uh, di questo numero di arbitri ci uh, sia anche una, un arbitro ucraino, uh, arbitro. credo che sia una cosa positiva.